Они сдували, что ли, пылесосом каким-то? Да. Это дождик, типа дождика уже. Да. Как обычно, я не знаю, она постоянно. Эти вот блядь. Это еще одна. Где она еще там? Где это? А что ты там принес? Ты что там, грудинка или что там? Ты посмотри это. Рулет с чесноком. Ой, я хочу, наверное, распечатать. Рулет с чесноком. А это, знаешь, что я хотела это? А что, баварышки-то у вас нету этой большой запалки? Нету. Ты что, не принесешь, что ли? А всего пятницы не будет ничего. Катька сказала, я говорю, это... Но баварышка не ее. Ну, я не знаю, пятница, говорит, это... Я говорю, куплю. Заявки на пятницу, да? Вот смотри. Терялась. Вон она спряталась. Ну негде там. Плохо, так это плохо сфоткала, блядь. Детей, блядь. В России тоже, блядь. Специально этот лесну убирать. Мы пока столы накрывали, у них быстро, у них кончилось. Мы считаем, на полчаса началось. Мы пока столы накрывали, пока, блядь, все резали, пока прибирали. Я пошла, у них там уже начало идет. Люба стоит, там дверка маленькая, она стоит там, это, снимает. Куда я пойду, блядь? Там вставать. Если я говорю, пойду, это вообще ничего делать не будет. Она опять будет стесняться, блядь, меня. По-любому. Она и так-то посмотрела, она и так-то, видишь, стесняется.
Надя вон нисколько не стесняться, блядь, жопой вон вертит, блядь. На, забирай своего зайца. Дай моего зайца. Надо было вот это. Я хочу его куда-нибудь впихнуть. Куда ты хочешь? Откуда я знаю? Так, блядь, где это? Зеркало хочу посмотреть, блядь, кино я на голову не посмотрю. А, ну это я уже, это вот я смотрела. Сереж, надо елку на улицу, блядь, выкинуть.